Доброе утро! Сегодня вашему вниманию я прочитаю сказочное стихотворение «Метель». Ночью в полях под напевы метели дремлют, качаясь, березки и ели. Месяц меж тучек над полем сияет, бледная тень набегает и тает. Мнится мне ночью меж белых берез бродит в тумане сияние мороз. Ночью в избе под напевы метели тихо разносится скрип колыбели. Месяца свете серебрится, в мерзлые стекла по лавкам струится. Мнится мне ночью меж сучьев берез смотрит безмолвные избы мороз. Мертвое поле, дорога степная, вьюга тебя заметает ночная. Спят твои села под песни метели, дремлют в снегу одинокие ели. Мнится мне ночью, не степи кругом, бродит мороз на погосте глухом. Вот такое необычное сказочное стихотворение. Я нужна вам, я нужна всем. До скорой встречи!